Кашель– это не самостоятельное заболевание, это симптом, и в 30% случаев причину кашля установить не удается. Кашель может сопровождать различные виды острых респираторных заболеваний, сохраняясь некоторое время, иногда достаточно долгое, и после выздоровления. Может возникать при попадании в дыхательные пути чужеродного тела, при вдыхании токсических газов или пыли. Кашель может являться единственным симптомом таких заболеваний, как рак легкого, туберкулез при сердечной недостаточности. Он может наблюдаться при гастроэзофагиальном рефлюксе. Это состояние, при котором происходит заброс желудочного содержимого в пищевод.